Долговечная работа камина очень зависит от правильно смонтированного дымохода. Первое, мы согласовываем с хозяевами, где и как будет установлена печь и куда мы выводим дымоход. Мы производим предварительную сборку, смотрим, соблюдается ли правила безопасности. Дымоход к потолку очень близко, это не годится, поэтому мы подгоняем все индивидуально и выставляем по уровню. Вот теперь все нормально, выводим дымоход наружу. Мы очень аккуратно делаем отверстие снаружи и внутри. Мы монтируем крепление дымохода к стене. Все выставляем по уровню, каждую деталь. Конечно же, дымоход фирмы Stellar. Гарантия от производителя 10 лет работы. Закрываем ревизию, и хозяин сам распаливает камин Император. Красиво теперь смотрится дом с дымоходом Stellar. Кому нужен качественный монтаж дымохода в Запорожье и области, телефоны в описании. Тепло и огонь в доме гарантирован. Тяга супер.